Оля! Что тебе нужно? Пошли выступать. Я не могу. Почему? Я не накрашена. Оль, ты не красишься. Ну, в зале мой бывший сидит. Оль, тебе всего 10 лет, откуда у тебя бывший? Ну, с прошлой работы. Оль, какая работа, какой бывший? Давай я тебе дам шоколадку, мы пойдем выступать. О, за шоколадку согласна. Но с ней у тебя так не получится. Дальше, Оля, мы будем очень-очень-очень смешно шутить. А-а-а, шутить! А вы говорили, мы в КВН будем играть. Ну, говорил так говорил, итак, универка, встречай, команда КВН, да еще бог знает что, желтый чемодан. Ну, а что дальше? А дальше, Оля, ты покажешь все, на что ты способна. Мы репетировали это 2 месяца. Давай. 3, 4. Мама, нужно 12 тысяч, чтобы Саша взял меня с собой поиграть в КВН. Оля, да нет, ну господи. Когда на празднике за детским столом не хватило места. Фу, опять курил. Куда? Бросать надо. Вот я уже 9 лет не курю. В июле 10 будет. Саша, а ты знаешь, почему зубная фея мои зубы ворует? Молочный коктейль сделать хочет. А говорят, смешно шутить будем. Ну ничего, мама через неделю щенка обещала купить. Да, девочка, мне в твоем возрасте тоже мама через неделю обещала щенка купить. И вот у меня семья, дети, работа, мне 32, и до сих пор нет этого щенка. Ну и лов. А у нас встреча фанаток на концерте Егора Крида. Тебя здесь увижу. Да я даже слов таких не знаю, что я сделаю с тобой. Ну и в принципе у нас все. Оль, давай. После всего этого я хочу обратиться к своей семье. Я даже знаю, где они сидят. Мама, брат, тетя Дина, моя лучшая подруга Настя. Папа, ты где? Оля! Папа, доставь ты наконец себе этот зуб. Мне в июле будет 10 лет, и я уже играю в КВН. Спасибо тебе, университетская лига. Я тоже хочу сказать, а у меня в зрительном зале сидит мой молодой человек. Где же ты? Девчонки, правда, хватит прикалываться. Я 13 лет назад вышел сюда, играл в первом сезоне университетской лиги. Ну и действительно, прошло много времени. Я женился, у меня родился ребенок, работа, мне 32, я ни разу не был чемпионом. И вот я опять вернулся, и опять стою на этой сцене, играю в КВН. Команда КВН. Команда КВН. И бог знает что. Желтый чемодан. Спасибо.